Славянский детский дом тополек могут срубить под корень. То, что не сделала война, одним росчерком пера готовы совершить чиновники. По словам директора детского дома, заведение подчиняется области. И области оно теперь не нужно. Якобы восстанавливать тут нечего. Мы сделали экспертизу, провели экспертизу зданию. Практически надо разобрать часть вот этого разрушенного корпуса до конца, вставить окна, и подремонтировать крышу, и можно забирать детей и работать. Но настрой нашего управления – закрыть детский дом. Какого управления? Департамента святой науки. Оно мотивирует в том, что... Значит, трудно восстановить его будет. Мотивирует тем, что как бы детей по последнее время было мало. Во время обстрелов пострадала восточная сторона здания. Остальная часть внутри практически не тронута. Игровые комнаты, спортивный инвентарь, игрушки, умывальные, медицинская комната. Даже расчески ждут своих маленьких хозяев. Сотрудники пищеблока говорят, работать готовы хоть завтра. Оборудования нет, не пострадало, ничего, все нормально. То есть если к вам завтра снова заходят детки, то... Да, будем работать. Фух, а, а вы знаете о том, что вас закрыть могут? Мы хотим, чтобы нас не закрыли. Хотим всем коллективам работать. Помогла ли область хоть чем-то этим людям, как и во всем регионе? Работу чиновников делают благотворительные фонды и волонтеры. Они готовы и крышу залатать, и новые окна поставить. Областная администрация вам предлагала свою помощь. Вот вы называли только благотворительные фонды, разные некоммерческие структуры, а областная администрация чем-то помогла вам? Ничем. Они решили закрыть детский дом. Там нужно всего лишь поставить окна, ну и изолировать ту часть здания, которая разрушена, то крыло. То есть вы готовы это все сделать? Мы готовы поставить окна. Тополек уникальное учебное заведение. Тут воспитывают детей с разными степенями умственной отсталости, ДЦП и даже ВИЧ инфицированных. По словам педагогов, подобные заведения в соседних городах переполнены, а если избавиться от тополька, то нагрузка в разы увеличится. Педагогический коллектив готов отстаивать детский дом, но смогут ли педагоги противостоять бюрократической машине, тем более, что здание тополька может оказаться выгодным объектом для чего-то бизнеса.